Открой дверь. Ты ведь хочешь узнать, что за ней? Подойди ближе. Просто открой ее. Просто нереально кайфую с этой игрушки. Прикольно, еще и Прикольно, бесплатно. прикольно. Приколдес, да, то, что она абсолютно бесплатная. Enlisted выглядит очень многообещающе. Enlisted просто великолепно. То есть Battlefield, возможно, все-таки придется подвинуться. Если подытожить, то игра просто отличная. Ссылка в описании. Вы 100% не пожалеете. Если оценивать популярность игр по рекламе на Ютубе, то уже долгие годы все православные геймеры являются преданными фанатами очень темного фэнтези и обычной такой финансовой пирамиды под прикрытием невинных танчиков. Вот только после одного скромного видео количество рекламы Deep Dark Fantasies. резко уменьшилось. И остается только War Thunder, где ты убиваешь танки или сам танк. Иногда ты самолет, ты можешь плавать в море на эсминце или катере, как вертолет. Но в основном ты не играешь в War Thunder. Никто не играет в War Thunder. Благодаря все новой и новой и новой и новой. Господи, может уже хватит техники? Ты работаешь на War Thunder. Добро пожаловать в уютный ламповый аниме-уголок. Ведь нет ничего лучше, чем совместить военную технику и милых аниме-девочек. К сожалению, эпоха крепкого мужского заканчивается и начинается смутный период бездуховных военных шутеров. Одни делают упор на экшен, другие на реализм, а кто-то Тарков. Но Gaijin Entertainment пошли намного дальше, соединив огромные карты, разные виды пехотных войск, танки, самолеты и транспорт времен Второй мировой войны, назвав этот скромный шедевр Battlefield 5. В смысле... Enlisted. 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 И разработка у небольшой студии Darkflow под руководством гайджинов шла даже почти как настоящей игровой индустрии. Darkflow сами придумали концепцию, сами общались с комьюнити, сами собирали деньги в переходе на разработку. И ведь не настолько это важный проект, чтобы гайджин тратили на него личные $250 тысяч. Куда важнее потратить их на одну рекламу War Thunder с целыми 20 тысячами переходами по ссылке. Практически 900 рублей за человека. Звучит выгодно. Предлагаю в следующий раз отказаться от посредников и платить игрокам напрямую. Да я за такие деньги днями пахал на шахтах в Аркейдж. В то время, когда все покоряли океан, я бил камни. Кто-то проходил новые данжи и побеждал в гонках, а я бил камни. Вместо постройки личной усадьбы, я бил камни. Времени на создание музыки и картин у меня не было, ведь я бил камни. Кланы создавались, войны проигрывались, союзы распадались, а я бил камни. Я мог быть кем угодно: торговцем, пиратом, девочкой-кошечкой, садоводом-любителем. Уважаете, вы не первые. Но я бил камни. Все это было не зря, ведь я заработал свои честные 900 рублей. Не хочу этим сильно хвастаться перед другими игроками в бесплатную ММО. В отличие от них, я просто успешный частный предприниматель. В новом обновлении Вечная битва ваш персонаж может быть сильнее. Возможно, у него даже будет огнестрел. Но пока вы будете заняты новым контентом, я буду где-то рядом. Бить камни, обрушивая всю вашу экономику сервера. Переходи по ссылке и получай бонусы. Вместе мы... Бей камни, бей камни, камни, бей камни, бей камни, бей камни. Могут ли камни разрабатывать игры? По словам самих разработчиков, Enlisted это вам не какой-то шутерок на вечерок. Только в этом реалистичном, высокодуховном проекте вы сможете почувствовать себя в шкуре своего деда. Вы буквально бесплатно войдете в него за 2500. Отличная цена, дешевле только даром. А если вам повезет, возможно, даже выпадет легендарный 5-звездочный дед из лутбокса. Но так было не всегда. Изначально вы должны были платить еще и за вход, чтобы поучаствовать в бета-версии магазина. Увы, после опроса от этой идеи пришлось отказаться. Ведь владельцы исключительно нового поколения консоли оказались не настолько богаты для этой игры. Ну а всем обладателям PlayStation 4 и Xbox One придется смириться. Кино не будет. Ваши черные коробочки недостаточно хороши для самопередовой графики и физики движка War Thunder. Идите и дальше играйте в свои убогие Battlefield 1, Battlefield 5, Battlefield 2042. Если прищуриться, даже Call of Duty выглядит лучше. Почему, говорите, ваша игра не выйдет на старом поколении? У меня лапки. Но стоит отдать должное разработчикам, ведь единственный их прошлый проект — это провалившийся мобильный Battle Royale. И я считаю, подобные люди заслуживают доверия. Опыта у них нет, зато есть дорожная карта. Не совсем понял, что конкретно они собираются делать, но оказывается, все это время в игре существовал голосовой чат. Здесь кто-нибудь есть?
Квачи-квалькуно? И в этот момент уже можно задуматься, что с местными игроками что-то не так. Их нет. Вы играете с ботами против ботов, управляя отрядом ботов, где из всех, возможно, команд у вас есть «Стой» и «Иди». Даже с Бобиком манипуляций побольше. Бобик — это игровая консоль. Чумба, ты совсем ёбнутый? Игра настолько достоверна, что как в реальной жизни вы должны убить врага дважды, после чего он будет бессмертен 8 секунд. А если убили вас, мы обязательно покажем, кто это сделал. Ведь это реалистично. Но больше внимания привлекает уникальная система серверов. Это действительно не имеющая аналогов во всем мире. Каждый из 4 компаний — это отдельный сервер со своими игроками, где ты с нуля прокачиваешь аккаунт без какого-либо переноса прогресса. И их нет. При этом единственное отличие всех компаний — это карты, на которых воюют одинаковые солдаты с одинаковыми способностями, с одним и тем же оружием, но разными именами. Ведь это не просто шутер, а гача-шутер с призывом солдат. Разнообразие настолько велико, что из всех 4 компаний мы дважды прокачиваем русских. Русский? Советский. И 4 раза немцев. Приходите в мой дом, мои двери открыты. А благодаря якобы исторически оправданному дисбалансу, каждый матч превращается в... Русские, сдавайтесь, нас орда! А нас срать! Особенно авторы постарались над исторически достоверной прокачкой абсолютно всего. На первом уровне Второй мировой мы стреляем из классических винтовок 1891 года. Могло быть и хуже. Фюрер, бегите, у них черенки от лопат! И только к 10-му получаем однозвездочный пулемет, для улучшения которого нужно просто сломать точно такой же несколько десятков раз. Во имя сатаны, естественно. А если вы решите прокачать ваших дедов, разработчики сделали все максимально интуитивно понятно. Сначала нужно прокачать уровень отряда для разблокировки 41 перка, после чего заняться его менеджментом, прокачивая только нужных вам дедов, ведь это откроет их особые способности плюс 14 к высоте прыжка. Все остальное время вы будете прокачивать количество звезд для улучшения характеристик бойцов. Для этого всего лишь нужно принести в жертву 3 солдат, из которых выживет 1. А вот это уже спиздили из рейда. Знай свое место, ничтожество. Но для этой всей прокачки нужен один незначительный ресурс. Деньги. Это все еврейские проделки. Ведь за донат в этой игре можно всего лишь получить в принципе все. Уровень отряда, уровень компании, уровень солдат, легендарных солдат, премиум отряды, премиум оружие, премиум технику, открыть способности, купить экипировку, переименовать солдат, изменить внешность. И ни один берсерк не мог сравниться со славянским рыкарем. Вы, конечно, можете попробовать играть бесплатно, ведь все игроки Enlisted делятся на 2 вида. Те, у кого есть премиум подписка с дополнительными отрядами, и тех, кто сосут. Итог. Купи мою подписку. Помимо доната в Enlisted, естественно, есть и другой контент. Вот даже его иконки. И неважно, куплен у тебя Battle Pass или нет. Работают здесь все посуточно. Ты моя шлюха. Сравнивая с конкурентами, у Enlisted катастрофическая нехватка всего, на что разработчики придумали отличное оправдание. Только можно объяснять, блядь. Игра находится в стадии разработки, блядь. Не звоните мне, долбоёб. Разнообразию режимов позавидуют даже Call of Duty. Ты можешь захватывать точку, оборонять точку, удерживать точку, иногда ты сам точка. А в реалистичном режиме ты захватываешь точку без интерфейса. Вау. Изначально на картах обещали разрушаемость. Ну обещали, чё прицепились? Может вам еще и озвучку подавай, как в Battlefield? Лови гранату, гандоша! Граната! И зачем в игре столько отрядов? Отдельные отряды для снайперов, инженеров, огнеметчиков, радистов, гранатометчиков, минометчиков, танкистов, противотанкистов и летчиков. И все это дублируется по несколько раз. Ведь с подпиской можно играть сразу за 2 класса техники. По итогу ты постоянно умираешь или от снайперов. Крысы — это величайшая форма жизни. Или от взрывов. Забомби в каменный век, сынок. И хоть мы летаем за немцев или русских, подход к пилотированию у всех исключительно японский. Вы чё, ебанутые? По идее, самолет можно посадить, если обладаешь определенной властью. Как минимум, выскочить из него точно можно. На танки знаменитая физика Варсанды распространяется ровно до того момента, пока не понимаешь, что большинство танков могут убить пехоту только прямым попаданием. А самое безопасное место при столкновении будет забраться на него. You're my friend now. Несмотря на хорошую технику, Enlisted остается шутером. И стрельба здесь однозначно. Вместо полноценной баллистики в 2021 мы стреляем лазерами. То же касается и отдачи. В 50% оружия ее нет. Но что в остальных 50%?
Если, конечно, вы сможете кого-то увидеть через местные прицелы. Вывод прост. Стволы для лохов. Нож. Выбор. Особое удовольствие можно получить от взрывов. Ведь всем известный факт, что у каждого солдата Второй мировой за пазухой была связочка динамита. Разработчики точно с сеттингом не ошиблись? Вот только учиться убивать врагов не имеет никакого смысла. Ведь все время вы играете исключительно против особенных ботов, которых очень легко определить. Ты можешь играть как человек и можешь думать как человек, но ты никогда не сможешь придумать человеческий никнейм. Искусственный интеллект в Unleashed уже достиг такого предела, что боты не просто целятся в вас, а чувствуют, когда вы целитесь в них. Неважно, откуда вы будете стрелять, они всегда направятся в вашу сторону. Но какой же настоящий онлайн у Enlisted? За 10 дней последнего ивента в игру зашло 212 тысяч человек, из которых только 14 тысяч на самом деле играли, включая консоли. И этот огромный онлайн из целой 1000 человек разработчики делят на 4 сервера, заполненных ботами. Это абсолютно гениальная система. Даже на фоне платного конкурента Enlisted мертворожденная игра. Даже на фоне бесплатного она мертвая. И в то время, когда все бесплатно играли в Battlefield 1, бесплатно играют в Battlefield 5, продают сестру арабам ради Battlefield 2042, я месяц играл в это. И теперь у меня в ютубе рекомендации, как мыть руки. Одну руку сюда, вторую сюда. Да твою мать! Увидимся через 40 тысяч лайков в Genshin Impact.